오늘 하나님의 말씀은 골로새서 4장 2절부터 6절입니다. Слово Божье на сегодня, Колоссянам 4 глава, со 2 по 6 стих. 러시아어로 여러분이 통역자가 읽어주시면 되겠네요. Давайте зачитаем. «Будьте постоянны в молитве, бодрствуя в ней с благодарением. Молитесь также и о нас, чтобы Бог отверз нам дверь для слова возвещать тайну Христову, за которую я и в узах, дабы я открыл ее, как должно мне возвещать. Со всешними обходитесь благоразумно, пользуясь временем. Слово ваше да будет всегда с благодатью, прибавлено солью, дабы вы знали, как отвечать каждому». Аминь. 저는 이번 달 4주간 토요일마다 여러분에게 캠프에 대한 특강을 하겠습니다. В этом месяце я каждую субботу буду вам читать особенные лекции на тему кемпа. 캠프가 무엇인가를 우리가 알게 될 것입니다. И через эти лекции мы с вами поймем, что же такое кемп. 자, 먼저 간단하게 캠프가 무엇인가 좀 나누겠습니다. Давайте кратко рассмотрим, что же такое кемп. 이 캠프란 바로 빛을 비추는 것입니다. Кемп значит светить светом. 어떤 빛일까요? Каким светом? 창세기 1장 3절에서 4절에 창조의 빛을 비추는 것입니다. Бытие, 1 глава, с 3 по 4 стих. Кемп – это светить светом сотворения. 하나님께서 빛으로 모든 세상을 밝히셨죠. Бог осветил весь мир светом. 그 빛은 모든 이 우주에 생명을 주는 빛이었습니다. И этот свет дает всей вселенной жизнь. 바로 생명의 근원이신 하나님으로부터 이 빛이 시작이 된 거죠. Этот свет начался с Богом, который является источником нашей жизни. 그래서 이 빛이 들어가는 곳에는 창조의 역사가 일어나는 겁니다. И в том месте, куда ходит этот свет, происходит действие сотворения. 러시아 전역에 이 빛이 비추어지기를 원합니다. Я желаю, чтобы в России воссиял такой свет. 제 속에도 그 빛이 들어와 있습니다. И этот свет находится во мне. 창세기 1장 3절에서 4절의 이 빛은 바로 모든 것의 시작이라 볼 수 있어요. Вот этот свет – это есть начало всего. 그런데 인간이 타락해서 이 빛을 떠납니다. Но человек грехопал и оставил этот свет. 그래서 어둠 가운데 가게 되죠. И поэтому человек сейчас находится во тьме. 그래서 이사야 60장 1절에서 3절에 하나님은 말씀하셨어요. И поэтому Исайя 60 главе с 1 по 3 стих Бог сказал: 온 세상이 어둠 가운데 덮여 있다. сказано, что весь мир покрыт тьмой. 그러나 너희에게는 여호와의 빛이 임하여 있다. Но слава Господня взошла над тобою. 여호와의 영광이 임했다. Свет Господень зашел над тобою. 그러니 너희는 이제 일어나서 빛을 발하라. Поэтому сейчас ты встань и светись. 그렇습니다. 전 러시아가 흑암에 덮여 있습니다. Сейчас вся Россия покрыта тьмой. 근데 여러분에게는 하나님의 빛이 와 있어요. Но у вас есть Божий свет. 그러니 여러분이 이제 일어나서 그 빛을 발하셔야 됩니다. Поэтому вы должны сейчас встать и светить этим светом. 우리 가문도 우상 숭배하고 완전 흑암에 덮인 가문이었어요. И мой род тоже был родом, который занимался идолопоклонством, род, который был покрытый тьмой. 그런데 내게 하나님의 빛이 임한 겁니다. Но в меня вошел Божий свет. 근데 하나님 이제 저를 통해서 온 가문의 빛을 비추게 해서 지금은 어둠이 다 도망갔어요. Через меня Бог осветил светом весь мой род, и сейчас тьма уже ушла. 그 정도가 아니고 제가 움직이는 곳마다 이 빛이 임해서 흑암이 무너지고 있어요. И не только в моем роду Бог посиял светом, но во всяком месте, куда я иду, Бог светит светом, и тьма оттуда уходит.
요즘에는 제가 그 산에 등산하러 가는데도 거기에도 빛이 비치고 있어요. И сейчас, в последнее время, я часто хожу в горы, поднимаюсь, и там я тоже свечу светом. 그래서 산에서 만나지는 사람들이 저한테 말을 걸어오고 복음을 듣게 되는 일이 일어나고 있습니다. И такое происходит, что люди, которые тоже поднимаются в горы, обращаются ко мне и просят меня, чтобы я рассказал им благую весть. 그래서 저는 길 한쪽에 말씀 모임이 생겼어요. Поэтому даже появилась встреча людей, с которыми мы делимся Божьим Словом. 제가 그분들에게 복음을 설명하고 기도를 가르치고 있습니다. Я этим людям объясняю благую весть и учу их молитве. 제가 산에 오기를 그분들이 기다리고 있어요. Они меня ждут, когда я буду подниматься на горы. 여러분에게도 바로 하나님의 빛이 와 있습니다. И у вас тоже есть Божий свет. 이제 일어나서 여러분이 그 빛을 발하셔야 되는 거죠. А теперь вы должны встать и светить этим светом. 요한복음 1장 9절에서 12절입니다. Иоанна 1 глава с 9 по 12 стих. 온 세상이 어두운데 하나님이 참 빛을 주신 겁니다. Весь мир покрыт тьмой, но Бог дал истинный свет. 이 빛은 예수 그리스도를 말합니다. Этот свет есть Иисус Христос. 예수 그리스도는 이 세상에 있는 빛과 다르게 참 빛입니다. А Иисус Христос – это истинный свет. Это не тот свет, который мы видим своими глазами. 바로 생명을 주는 빛이기 때문에 그래요. Иисус Христос – это свет, который дает жизнь. 그래서 예수 그리스도를 만나는 모든 사람은 생명의 빛을 얻게 돼 있어요. Поэтому все люди, которые встречаются с Иисусом, обретают свет жизни. 지금 이 모임 하기 바로 직전에 저희 교회에 인도 대학생들이 왔어요. Вот сейчас, в данный момент, в моей церкви находятся студенты из Индии. 이 학생들이 한국에 한국어 배우러 온 겁니다. Они приехали в Корею для того, чтобы изучать корейский язык. 그런데 저희 와이프가 인도에서 만난 사람이 자기 친구들이라고 소개해 줬어요. Но моя жена, получается, познакомилась с ними через кого-то, через друга. 그래갖고 이 사람들이 한국에서 저희랑 만나신 겁니다. Поэтому, получается, их познакомили, вот с этими, жену познакомили со студентами этими. 한국에 처음 왔대요. И сейчас они в Корее. 인도는 되게 더운 나라거든요. Вы же знаете, что в Индии очень жарко. 근데 한국은 지금 이 사람들한테는 추운 겁니다. Но сейчас они говорят, что в Корее для них это холодная погода. 그럼 오니까 너무 추운 거예요. Они говорят, что приехали, здесь очень холодно. 그리고 뭐 아는 사람도 없는 거예요. И нет знакомых никого. 또 마침 한국은 지금 큰 명절입니다. И в Корее не так, как в Индии, ничего не так. 명절을 맞이해서 한 열흘간 사람들이 다 고향으로 떠나고 있어요. И сейчас в Корее получается праздник, и все люди разъезжаются по домам. 그러니까 이 학생들도 한국에 왔지만 학교가 쉬는 겁니다. И сейчас приехали в Корею студенты эти, но в университете сейчас выходные дни. 여러분 생각해 보세요. Подумайте. 낯선 나라에 왔는데 아는 사람이 아무도 없잖아요. Приехали вы в страну другую, там никого нет знакомых у вас. 뭐 길도 잘 몰라요. Не знаете, как куда добраться. 대다수의 음식점 문을 닫아요. Сейчас как бы большинство ресторанов закрылись. 이 학생들이 또 춥습니다 지금. Им к тому же еще и холодно. 얼마나 무섭겠어요. Насколько им страшно находиться сейчас в Корее. 이 여학생 두 명이서 너무 무서운 거예요 한국에 와가지고. Им сейчас, вот этим двум студентам, очень страшно. 근데 이제 우리를 만나니까 너무 기쁜 거예요 이 사람들이.
Но так как они с нами познакомились, поэтому они очень были рады встрече с нами. 그래서 오늘 와가지고 예수님을 영접하고 내일 또 교회 와서 예배드리기로 했어요. И поэтому сегодня они пришли к нам в церковь, мы им проповедовали, они приняли, и завтра мы договорились, что они придут в церковь. 그리고 또 이번 추석 명절을 맞이해서 저는 해외에서 온 유학생, 대학생들을 초청하는 큰 캠프를 이제 다음 주 월화에 진행을 합니다. И на следующей неделе, когда уже закончится, в общем, праздник, вот этот часок, мы запланировали с школьниками ехать на кемп проповедования. 예, 거기에도 이 학생들이 같이 가겠다 그래요. 예. И я пригласил вот этих студентов из Индии, чтобы мы тоже вместе поехали на кемп. 그렇습니다. 예수 생명 있는 우리에게는 바로 생명을 주는 빛이 있는 겁니다. У нас, у которых есть Иисус Христос, у нас есть свет жизни. 그 빛이 우리에게 있기 때문에 이 빛을 얻어야 될 사람을 하나님이 우리한테 보내시는 거죠. И так как у нас есть этот свет, поэтому Бог отправляет к нам тех людей, которые должны обрести этот свет. 예. 그래서 캠프는 전도하는 게 아니고 바로 우리에게 있는 그리스도의 빛을 비추는 겁니다. Поэтому кемп – это даже не проповедование. Кемп – это значит светить светом, который есть внутри нас. 빛을 비추고 있으면 생명 얻을 자를 하나님이 우리한테 보내시는 거예요. Потому что если мы будем светить светом, тогда Бог отправит к нам тех людей, которые должны тоже обрести этот свет. 그리고 우리가 움직이는 곳마다 그 빛이 비추어지니까 흑암이 무너지는 겁니다. Поэтому куда бы мы ни отправились, так как мы светим светом, поэтому на том месте разрушается тьма. 어떤 사람에게는 그게 실제로 일어나고 어떤 사람한테는 그게 안 일어납니다. Но у каких-то людей вот это действие происходит реально, а у каких-то людей этого не происходит. 어떤 차이가 있을까요? В чем же разница? 그 일이 일어나는 사람은 믿고 있는 겁니다. Происходит в жизни тех людей, которые верят в это. 예, 예수님은 믿음이 있는 곳에 기적을 일으키십니다. Иисус производит чудеса в том месте, где верят. 여러분은 블라디보스톡과 러시아를 살릴 빛이 여러분에게 있다는 걸 믿습니까? Вы верите, что у вас есть свет, который спасет Владивосток и Россию? 예, 그걸 정말 믿는다면 여러분에게는 그 빛이 실제로 역사하게 돼 있어요. Если вы будете верить, тогда в вашей жизни реально будет действовать этот свет. 사방에서 그 빛으로 오게 돼 있어요. И люди будут с 4 сторон света приходить к вам для того, чтобы обрести этот свет. 그 빛을 영접할 사람이 옵니다. Будут приходить те люди, которые будут принимать этот свет. 자, 그래서 베드로전서 2장 9절에 말씀합니다. Поэтому далее 1 Петра 2:9. 너희를 부르신 이유는 바로 이 빛을 전할 수 있도록 불렀다. Бог призвал вас для того, чтобы вы возвещали этот свет. 복음을 전해서 어둠 가운데 있는 사람들을 이 빛 가운데로 부르려고 너희를 불러낸 거다. Бог призвал вас для того, чтобы вы призывали людей, которые сейчас находятся во тьме, войти в свет. 그러니까 이 빛은 이미 우리에게 와 있기 때문에 여러분이 믿음으로 비추고만 있으면 됩니다. Если свет уже есть внутри вас, поэтому сейчас вы что должны делать? Вы должны верой светить. 그래서 이 빛이 있는 모든 곳에는 모든 흑암이 꺾이는 겁니다. На том месте, где есть этот свет, сокрушается вся тьма. 여러분에게 있는 그리스도의 빛으로 인해서 여러분의 가문과 지역에 모든 흑암이 무너질 것입니다. Так как у вас есть этот свет, поэтому в вашем роду, на том месте, где вы живете, в вашем районе разрушается вся тьма. 자, 두 번째입니다. Второй пункт. 캠프는 전도하는 게 아니고 성령의 인도를 받는 것입니다. Кемп – это даже не проповедование, это получение руководства Духом Святым. 사람들이 캠프하면 이렇게 막 뭘 막 자꾸 하려고 하죠. 예.
Люди часто думают, что кемп это что-то, значит, что-то нужно сделать. 근데 여러분 그렇게 노력할 필요 없어요. Но у вас нет никакой нужды вот таким образом прилагать какие-то усилия. 누리시면서 인도받으시면 됩니다. Нужно просто наслаждаясь получать руководство. 단 성령 인도를 받기 위해서 여러분이 간절히 기도하는 겁니다. А что нужно делать? Нужно горячо молиться за получение руководства. 사도행전 13장 1절에서 12절에 안디옥 교회 제자들이 성령 인도 받고자 금식하며 기도했어요. Деяние 13 глава с 1 по 12 стих. Верующие антиохийской церкви решили молиться с постом для того, чтобы получить руководство Духом Святым. 여러분 왜 금식을 했죠? А почему нужно поститься, как вы думаете? 성령 인도 받으려고. Для того, чтобы получить руководство Духа Святого. 예. 금식하는 것도 이유가 중요해요. 예. Очень важно, для чего мы постимся. 성령 인도 받기 위해서. Для того, чтобы получить руководство Духом Святым. 예. 간절히 기도한 겁니다. Горячо молиться. 그때 성령께서 그들에게 임하시고 말씀하신 겁니다. И вот тогда Дух Святой сошел на них и сказал им: 바나바와 사울을 따로 세워라. отделите Варнаву и Савла, 내가 그들을 불러서 시킬 일이 있다. потому что есть дело, на которое я призвал их. 그래서 이들은 이 두 사람을 캠프팀으로 선교 현장으로 파송합니다. И поэтому эти два человека были отправлены на место миссионерства. 그래서 이들이 어디로 갔냐면 바나바의 고향인 구브로에 갔어요. И куда они отправились? Они отправились на остров Кипр, который был родиной Варнавы. 예, 거기 가서 회당에 가서 복음을 전했어요. И там они входили в синагоги и проповедовали благую весть. 또 여러 지역을 다녔어요. И также они обходили другие районы. 그러다가 총독을 만난 겁니다. И там они встретились с проконсулом. 이 총독에게 바울이 복음을 전하려고 하는데 이 박수무당이 방해하는 겁니다. И Павел проповедовал благую весть проконсулу, но Волх мешал ему это делать. 왜 방해할까요? Почему он мешал? 흑암은 빛을 싫어하는 겁니다. Потому что тьма ненавидит свет. 예, 그동안 이 귀신 들린 무당이 이 총독에게 영향을 주고 있었던 거예요. Вот этот одержимый шаман, по-нашему, да, оказывал влияние на проконсула. 그래서 복음 못 듣도록 방해하는 겁니다. Сделал так, чтобы он не услышал благую весть. 이것을 안 바울이 예수 이름으로 선포하자 이 무당의 눈이 어두워져 버렸어요. И тогда Павел именем Иисуса Христа приказал ему, и волк этот отслеп. 자, 그 일을 쳐다보고 이 총독이 놀라는 겁니다. И проконсул увидел это и удивился. 그래서 바울이 전하는 복음을 이 사람이 믿게 된 겁니다. И тогда именно проконсул поверил в ту благую весть, которую проповедовал Павел. 자, 많은 현장을 가고 만남이 있었어요. Когда вы обходите места действия, у вас появляются встречи. 그러나 구브로에서 하나님이 인도하여 만나게 한 사람은 총독이었습니다. Не у Павла было много встреч, но на острове Кипр именно встреча, которую Бог подготовил, была встреча с проконсулом. 예, 그 사람을 하나님은 이 구브로 지역 살릴 제자로 준비해 놓으신 겁니다. Бог подготовил этого проконсула в качестве ученика, который будет спасать Кипр. 러시아 전역에 그런 제자를 찾는 겁니다. 그게 캠프입니다. И вот кемп это означает найти вот таких же учеников в России. 자, 사도행전 16장 6절부터 15절입니다. Далее, Деяние 16 глава, с 6 по 15 стих. 자, 바울이 이제 두 번째 선교 여행을 떠나는 겁니다. Здесь говорится, что Павел отправился во второе миссионерское путешествие. 그런데 아시아로 다시 가려고 하는데 성령께서 막으시는 거예요. Он собирался еще раз отправиться в Асию, но Дух Святой запретил ему это делать. 자, 문이 막히는 것이 문제입니까? 응답입니까?
Так как вы думаете, закрытие дверей – это ответ или проблема? 예, 성령 인도 받는 사람한테는 응답입니다. Для человека, 그렇죠. получающего руководство Духом Святым, это ответ. 왜? 하나님이 준비하는 곳으로 가야 되니까. Нужно идти туда, куда Господь ведет. 그러니까 여러분 성령 인도를 받는 게 캠프인 겁니다. Получение руководства – это и есть кемп. 그래서 밤에 바울이 기도하는데 하나님이 환상을 보여주는 겁니다. Поэтому Павел молится ночью, и Бог показывает ему видение. 마게도냐 사람이 나타나서 와서 우리를 도우라고 손짓을 하는 겁니다. Павел увидел в видении македонянина, который просил его, чтобы он пришел в Македонию. 바울은 그것이 하나님의 사인이라고 깨달았어요. И Павел понял, что это есть Божий знак. 그래서 마게도냐 첫 번째 도시 빌립보를 간 겁니다. Поэтому Павел отправился в Филиппы, которая была первым городом в Македонии. 거기에 가서 기도할 곳을 찾았어요. И там он искал место, где можно помолиться. 예, 회당이 없었어요. Не было синагоги. 그래서 사람들이 모여 기도할 만한 물가로 간 겁니다. Поэтому он пошел к воде, где люди собирались и молились. 가보니까 여자들이 모여 있어요. Там собирались женщины. 바울과 바나바가 거기 앉아서, 아니 바울과 실라가 거기 앉아서 복음을 전한 겁니다. Павел и Сила сидели у реки и передавали благую весть. 근데 그 많은 여인들 가운데 유독 루디아라는 한 여자가 복음을 듣고 따르는 겁니다. И среди этих женщин была Лидия. Она услышала благую весть и последовала за Павлом. 여러분이 만나서 복음을 전해보면 유독 복음을 듣고 따르는 사람이 생겨요. Когда вы будете проповедовать благую весть, появятся те люди, которые будут сразу понимать и следовать за благой вестью. 성경은 주께서 루디아의 마음을 열어서 바울의 말을 듣게 했다고 되어 있습니다. В Библии написано, что Господь отверз сердце Лидии, чтобы она внимала тому, что говорил Павел. 그래서 루디아라는 제자를 찾은 겁니다. Кемп – это искать вот такую же женщину, как Лидия. 예, 안 갔으면 이런 제자 못 찾잖아요. Но если не пойдете, вы не найдете. 빌립보 살릴 중요한 제자였어요. Лидия это была очень важным человеком для спасения Филипп. 그 여인과 가족이 다 복음 받았어요. Ее вся семья получила благую весть. 자, 이렇게 문이 막혀서 하나님이 준비해놓은 새로운 곳에 가는 겁니다. 이게 캠프인 겁니다. Кемп – это когда мы идем в новое место, когда перед нами закрыты двери. 네, 그 10년이 넘은 것 같은데 네, 모스크바의 대학에 캠프를 갔었어요. Где-то лет 10 назад я проводил кемп в университете в Москве. 근데 대학 안에 외부인이 들어오지 못하도록 돼 있어. Но нельзя было просто так зайти в университет. 그래, 야, 이거 들어가야 되는데 못 들어가잖아. 어떻게 하면 좋습니까? Нужно было войти, но нельзя было посторонним входить. Что делать? 그런데 하나님이 길을 열어놨어요. Но Бог открыл путь. 한 대학에는 대학에 들어가는 조그만 개구멍이 있는 거예요. 그 사람이 들어갈 만한 곳으로. В общем, там в каком-то университете было место одно. 그 조그만 비상문이 있는 거예요. 사람들이 드나드는 곳이. Какой-то, в общем, был ход, где можно было пройти. 거기 들어가서 전도 잘했어요. 예. Там мы зашли и проповедовали благую весть. 자, 또 한 대학에는 그 가드, 그 학교의 그 수위가 고려인이에요. И еще в одном университете были карты для входа. 까라에스키예요. 예. 그래가지고 그 사람이 우리 같은 민족이니까 반가워하는 거예요. Вот этот человек, который стоял и проверял вот эти карты входа, был корейцем, 그래갖고 русский кореец. 그 사람이 우리 다 들어가게 해줬어요. И он сказал, да, входите, ничего страшного, входите. 자, 이렇게 하나님은 전도자들을 인도해 가시는 겁니다. Вот таким образом Бог ведет благовестников. 사도행전 19장 1절에서 7절입니다.
Деяние 19 глава с 1 по 8 стих. 에베소에 갔는데 여기에서 제자를 하나님이 준비해 놓은 거예요. Павел отправился в Ефес, и там тоже Бог подготовил ученика. 아볼로가 만난 제자들입니다. Павел встретился с Аполлосом. 요 제자들을 바울이 데리고 집중해서 훈련시켰어요. Этого Аполлоса Павел сосредоточенно обучал. 그래갖고 에베소에 그 우상이 무너지고 많은 제자들이 일어났습니다. В Ефесе разрушилось идолопоклонство, и стало много учеников. 그리고 나서 바울은 21절에 이제 다른 곳에 가야 된다고 그래요. И дальше в 21 стихе Павел говорит, что ему нужно идти в другое место. 왜냐? 이제 아시아, 아가야, 마게도냐에는 더 이상 전도할 데가 없다는 거예요. Почему? Потому что в Македонии, в Асии, в Ахае уже не нужно было проповедовать. 이제 로마로 가야 된다. А теперь я должен видеть и Рим. 이게 성령 인도 받는 사람입니다. Вот это и есть человек, который получает руководство Духом Святым. 야, 여기 역사 많이 일어나 있으니까 여기 머물러야 되겠다. 그게 아닙니다. 다른 곳에 또 가야 되겠다. Вот такое действие великое происходило в Ефесе. Можно было и остаться? Нет, нужно было идти в другое место. 자, 이렇게 캠프는 성령의 인도를 받는 겁니다. Таким образом, кемп – это получение руководства Духом Святым. 자, 세 번째, 캠프는 전체가 연합하는 겁니다. Далее, кемп, третий пункт – это всеобщее объединение. 네, 여러분 주변에 연합할 수 있는 모든 사람을 연합하는 게 좋아요. Хорошо было, чтобы вы объединились со всеми людьми, которые находятся рядом с вами. 예, 그래서 원네스를 이루는 겁니다. И совершается таким образом oneness. 이 원네스를 이룰 때 흑암이 무너지는 겁니다. Когда совершается oneness, тогда рушится тьма. 어떤 지역에 가보면 교회가 두 군데 있는데 서로 사이가 안 좋아요. Вот если в какое-то место вы пойдете, можно видеть, что в каких-то районах, допустим, есть две церкви, но они не общаются между собой. 이 흑암의 역사죠. Это действие тьмы. 그래서 한 지역에 로컬 처치들이 연합해야 됩니다. Поэтому в каком-то районе местные локальные церкви должны объединиться. 자, 그리고 선교 현장에 있는 대학이라든지 현장에 있는 파라처치와 연합이 돼야 돼요. И также на местах действия, вот эти церкви, которые находятся в университетах, там, в каких-то местах работы, они тоже должны объединиться. 여러분 주변에 하나님이 준비해 놓은 사람과 연합이 되어져야 돼요. И также нужно объединиться с теми людьми, которые находятся возле вас. 그래서 교회에서 캠프를 한다. 모든 교회 성도가 다 알게 만들어야 돼. Поэтому если церковь проводит кемп, значит все верующие должны знать об этом. 그 사람들이 기도의 팀이 돼야 됩니다. И вот все верующие церкви должны стать молитвенной командой. 그래서 연합할수록 유익합니다. Поэтому очень хорошо было бы, чтобы все объединялись. 자, 그래서 오늘 첫 번째 강의는요. Это было объединение. 캠프 이전에 준비할 겁니다. Сейчас основное содержание, подготовка, которая должна быть до кемпа. 자, 이제부터 여러분이 캠프가 뭔가를 이해하고 캠프를 준비해야 됩니다. Так, мы разобрали, что же такое кемп, а теперь разберем подготовку к кемпу. 이번 주 미션은 여러분 캠프 준비하는 겁니다. На этой неделе я вам дам задание, чтобы вы подготавливались к кемпу. 그리고 다음 주부터 실제로 여러분 캠프 들어가는 겁니다. И со следующей недели вы уже будете по-настоящему входить в кемп. 그래서 오늘 듣는 강의를 지식으로 듣고 끝나면 안 돼요. Поэтому нельзя сегодня послушать лекции как просто какие-то знания. 실천하는 메시지로 들어야 돼요. Вы должны слушать это как послание, которое вы будете реализовывать. 듣고 실천하는 사람이 믿는 사람입니다. Человек, который слушает и применяет, это и есть человек, который верит. 믿는 사람에게는 하나님의 역사가 일어납니다. А у человека, который верит, происходит Божье действие. 전능하신 하나님인데 믿지 않는 사람한테는 아무 역사를 일으키지 않습니다.
Бог наш всемогущий Бог, но если человек не верит, Бог не будет производить никакого действия. 자, 오늘 말씀을 듣고 여러분이 조금만 실천해 봐요. Поэтому, послушая сегодняшнюю лекцию, примените хотя бы что-то малое. 여러분한테 너무 유익한 거니까 꼭 실천하시기 바랍니다. Это будет очень для вас полезно, поэтому желаю, чтобы вы непременно применили что-нибудь. 자, 첫 번째, 개인이 준비할 겁니다. Во-первых, подготовка личности, личная подготовка. 제일 먼저 여러분의 영적 상태를 바꿔야 돼요. Во-первых, необходимо изменить ваше духовное состояние. 우리 영적 상태가 성령 인도를 받을 수 있는 상태가 돼야 되는 겁니다. Наше духовное состояние должно быть таким, которое может получать руководство Духа Святого. 이제 바울 아까 예를 들었습니다만 바울은 항상 성령의 사인과 음성에 민감했잖아요. Как я уже говорил, что Павел постоянно видел и слышал знаки, голос Духа Святого. 그 말은 그의 영적 상태가 준비되어 있었던 거예요. Это означает, что его духовное состояние было подготовленным. 그래서 오늘 골로새서 4장 2절에 뭐라고 말씀하십니까? Что сказано в сегодняшнем слове Колоссянам 4 главе? 기도를 계속하고 기도에 감사함으로 깨어 있어라. Сказано, будьте постоянны в молитве, бодрствуя в ней с благодарением. 그렇죠. 이 기도가 되는 사람 특징입니다. 감사가 있어요. В чем заключается особенность человека, который получается молиться? Он всегда благодарит. 기도 안 되는 사람 감사 없어요. А тот человек, который не молится, не может благодарить. 자, 오늘 3절에서 4절에 뭐라 합니까? А что говорится в 3-4 стихе? 전도할 문을 열어주시길 기도해라. Сказано, молитесь, чтобы Бог отверз нам двери для возвещения слова. 전도할 문을 하나님이 여셔야죠. Бог открывает двери для проповедования. 그걸 기도하십시오. Молитесь за это. 그러면 하나님이 여신 문에 들어가서 그리스도의 비밀을 말할 수 있도록 기도해라. И дальше молитесь за то, чтобы Бог, открыв эту дверь, дал вам возвещать тайну Христову, 이게 복음이죠. то есть благую весть. 하나님 문 열어주면 복음 말할 수 있도록 준비돼야 됩니다. Если Бог откроет двери, нам нужно быть подготовленным для того, чтобы возвещать благую весть. 그래서 여러분이 메시지 딱 준비되어 있어야 돼요. Поэтому у вас должно быть подготовлено послание. 하나님 문 열어줬는데 복음 전할 메시지가 없어. 그럼 어떡합니까? Если Бог откроет двери, а у вас нет послания, что делать тогда? 여러분이 준비가 되어 있어야죠, 메시지가. У вас должно быть подготовлено послание. 그래서 여러분이 적어도 한 300명 내지 500명한테는 복음을 전하고 영접시켜 본 경험이 있어야 돼요. У вас тоже должно быть такой опыт, когда вы приведете к принятию там 300-400 человек. 그러면 여러분은 메시지가 딱 확립됩니다. Когда вы такое количество людей приведете к принятию, тогда у вас будет подготовлено послание. 어때요? 말씀 듣는 여러분들 지금까지 300명 내지 500명한테 복음 전해서 영접시켜 본 거 경험 있어요? Кто из вас уже за свою жизнь привел к принятию 300-500 человек? Есть такие люди среди вас? 이 정도 전하면요 메시지가 딱 확립돼요. Если вы вот такое количество людей приведете к принятию, у вас уже будет подготовлено, вы будете утверждены в послании. 중요한 건 여러분의 영적 상태가 정말 복음 전하고 싶은 마음이냐 그게 중요한 거예요. И еще очень важно, что по-настоящему ваше сердце желало проповедовать благую весть. 이 복음이 없으면 저 사람이 멸망하는데 하는 안타까움이 여러분 속에 있느냐 그게 중요하다니까. Очень важно, если у вас жалость к человеку, потому что если он не получит благую весть, он пойдет в погибель. 여러분 마음속에 영혼 사랑의 눈물이 있냐 그게 중요한 겁니다. Очень важно, если у вас слезы за людей, которые погибают без благой вести. 하나님이 누구한테 사람을 붙여주겠어요? Кому же Бог будет присоединять людей?
영혼 사랑의 마음 있는 사람한테 붙여주는 겁니다. Бог будет присоединять людей к тем, кто имеет любовь к душам. 내가 화초가 이렇게 있어도요, 이 화초를 내가 누구한테 줄까 할 때 어떤 사람한테 줄 것 같아요? Вот, допустим, у меня есть там что-то. Кому я могу эту вещь дать? 화초 주면 한 달 내내 물도 안 주고 죽일 것 같은 사람한테는 안 줍니다. То есть то ли цветок, то ли какое-то животное. В общем, если я дам человеку этому безответственному, то он не будет поливать, ни воды давать, и это умрет. 이걸 주면 잘 키울 것 같다. 그런 사람한테 주게 돼 있어요. Я дам такому человеку, которого я буду знать, что этот человек хорошо позаботится об этом растении и взрастит его. 한낱 화초도 그런데 하나님이 이 생명 가진 영혼 가진 한 사람을 누구한테 붙이겠습니까, 여러분? Как вы думаете, даже если растение мы не можем кому попало отдать, а Бог души кому будет присоединять? 생명 사랑하는 사람한테 붙이는 겁니다. Он будет присоединять к тем людям, которые любят души. 그래서 여러분의 영적 상태는 어떻게 바뀌어야 돼요? Как же изменить свое духовное состояние? 오늘 4장 5절에 보니까 외인에 대해서는 지혜로 행하여 세월을 아끼라. 4-5 стих сказано: «Обходитесь благоразумно, пользуясь временем со внешними». 시간을 틀린 데 쓰지 말고 정말 생명 살리는 데 쓰라 그 말이에요. То есть не тратьте время понапрасну, а тратьте на то, чтобы спасать жизни. 여러분은 하루 종일 뭔가 먹고 또 뭔가를 보시고 또 잠도 자고 그렇게 하십니다. Мы всю свою жизнь, весь свой день как тратим. Что-то кушаем, на что-то смотрим, спим. 그런데 생명 살리는 것만 빼고 한다면 그건 하나님하고 안 맞는 거지. Если из нашей жизни, из нашего дня убрать спасение жизни, тогда вся наша жизнь вообще не совпадает с Богом. 그건 시간을 잘못 사용하는 거예요. Значит, вы неправильно тратите свое время. 생명 살리는데 시간을 쓰라 그 말이에요. Используйте время для того, чтобы спасать жизни. 다른 데는 시간 좀 아끼고 여기다 쓰라 이 말이에요. Не тратьте на другое, тратьте на это именно. 골로새서 4장 6절에 뭐라 말씀하십니까? В 6 стихе что сказано? 이제 너희 말도 은혜롭게 하라고 그랬어요. Слово ваше да будет всегда с благодатью. 무슨 말씀이냐? 사람들의 마음을 닫는 말 하지 말고 여는 말, 살리는 말을 하라는 겁니다. То есть не говорите те слова, которые будут ранить души людей, а говорите слова, которые будут спасать. 그러면 여러분이 대답할 말을 하나님이 다 주시게 돼 있다. Потому что Бог уже даст вам все слова, которые вы должны ответить другим людям. 생명 살리는데 시간 쓰세요. Тратьте время на спасение жизни. 전도의 문을 열어주길 기도하세요. Молитесь, чтобы Бог открыл двери для проповедования. 그리스도의 비밀을 말할 수 있는 메시지를 준비하세요. Подготовьте послание для спасения жизни. 항상 기도 가운데 감사함으로 깨어 있으세요. И также всегда молитесь с благодарением. 이런 영적 상태로 바꿔야 됩니다. Вот такое должно быть у нас духовное состояние. 세 번째, 여러분은 И 삶을 준비해야 된다. третье, необходимо подготовить жизнь. 어떤 삶입니까? Какую жизнь? 다른 사람을 살리려고 하는 사람은요, 자기가 여유가 있어야 돼요. Для того, чтобы спасать других людей, у нас должна быть свобода духа. 맨날 자기가 아프고 자기 가정도 관리도 못하고 자기 일도 못하고 그런 사람이 누구를 살립니까? Если я постоянно болею, у меня в семье непонятно, что творится, а на работе тоже непонятно что, как я могу тогда спасать других людей? 5가지를 성공시켜라. Нужно иметь успех в 5 вещах. 제일 첫 번째, 나를 성공시켜라. Во-первых, нужно себя сделать успешным человеком. 여러분이 무너지면 다른 사람 못 살려요. Если вы будете разрушитесь, вы не сможете других спасти.
여러분이 지치면 누구를 도와줄 수 있습니까? Если вы болеете, кого можете тогда спасти? 예, 그래서 여러분이 복음 때문에 행복하고 평안하고 힘이 있어야 돼. Поэтому у вас должно быть счастье, сила из-за благой вести. 오늘도 그리스도로 행복합니까? Сегодня вы счастливы Христом? 진실로 행복합니까? На самом деле счастливы? 우리는 세상 여러 가지 그것 때문에 행복한 게 아니고 그리스도로 행복해야 돼. Мы с вами должны быть счастливы не из-за каких-то мирских вещей, а из-за Христа. 예. 그러면 여러분은 사람을 살릴 수 있어요. Тогда вы сможете спасти других людей. 두 번째, 만남을 성공시키세요. Во-вторых, приведите к успеху вашей встречи. 만나는 사람마다 여러분이 전하는 복음 때문에 행복하게 만드는 거예요. Вы должны каждого человека сделать счастливым. Каким образом? Благодаря благой вести. 첫 번째, 여러분 가족부터 집에 가시면 여러분 때문에 사람들이 행복해야 돼요. Во-первых, члены вашей семьи должны стать счастливыми людьми благодаря благой вести. 복음 가진 우리 엄마, 복음 가진 우리 누나 때문에 다들 행복하다. 가족들이 이렇게 말해야 된다니까. То есть ваши члены семьи должны сказать: благодаря моей маме, у которой есть благая весть, благодаря моей старшей сестре, у которой есть благая весть, я такой счастливый. 가정을 살려야 돼요. Нужно спасти членов своей семьи. 가정에서 축복하는 말만 하면 살릴 수 있어요. Как спасать? Нужно говорить слова благословения, тогда будут жить ваши члены семьи. 예. 오늘부터 가족들을 축복하여 살리세요. С сегодняшнего дня начните благословлять членов своей семьи для того, чтобы их спасти. 여러분이 하는 말이 그 사람한테 메시지가 됩니다. Потому что ваши слова становятся посланием для этих людей. 훌륭한 자녀로 키우고 싶으면 자녀에게 살리는 말을 하세요. Если вы хотите взрастить детей, которые будут выдающимися людьми, вы должны говорить им слова, которые спасают. 여러분이 던진 말이 성취되니까. Каждое слово, которое вы произносите, исполняется. 네 번째, 업을 성공시키세요. В-четвертых, приведите к успеху свою работу. 내가 밥도 제대로 못 먹고 지금 살고 있는데 누구를 전도할 수 있겠어요? Если я кое-как сложу концы с концами, как я могу тогда вообще проповедовать? 자기 먹고 사는 거 기본으로 해놔야 전도할 수 있어요. То, что у вас есть работа для того, чтобы заработать на жизнь, это просто база. Основная работа – это спасение людей. 전도 때문에 부지런하고 전도 때문에 더 성실하게 일을 하는 사람이 돼야 되는 거예요. То есть вы должны быть такими людьми, которые из-за проповедования еще больше 당신은 работают. 참 그렇게 일도 잘하는데 예수를 믿는 사람이었군요. 이런 얘기를 드려야 되는 거예요. То есть вы должны услышать в свой адрес такие слова. Ты так хорошо работаешь, ты такой усердный работник, а оказывается, ты веришь в Иисуса Христа. Понятно. 그래서 사장이 봉급을 주면서 더 줘야 되는데 미안합니다. 이런 말을 드려야 돼. И ваш начальник должен, выдавая вам зарплату, с такими словами выдавать, или сердцем таким, что «Ой, нужно было еще, наверное, добавить, как-то мало дал». 그게 복음의 사람입니다. Вот это и есть человек благой вести. 예. 저 사람 맨날 교회 간다 가는데 일도 엉터리를 하고 뭐 예수 믿는 사람 왜 저래? 이런 말 들으면 안 돼. Нельзя так, чтобы начальники наши вот так говорили: «Ой, этот человек толком не работает, кто-то в церковь ходит вечно». 일을 성공시키잖아. 그럼 그게 다 전도문이 되는 거라니까. Если вы хорошо будете добросовестно работать, будут открываться двери для проповедования. 그리고 여러분은 한 지역을 살리는 사람이 돼야 돼요. А также вы должны стать таким человеком, который спасет один район. 여러분은 그 지역의 빛입니다. Потому что вы являетесь светом на этом районе. 그래서 요 나의 삶의 성공을 준비하는 것이 캠프의 준비입니다.
Поэтому вот сделать себя, свою жизнь успешной, это и есть подготовка к кемпу. 자, 그러면 두 번째로 교회가 준비할 건 뭘까요? Во-вторых, что должна подготовить церковь? 캠프를 진짜 하고 싶은 교회가 있다면 5가지 준비하세요. Если церковь по-настоящему хочет проводить кемп, нужно подготовить 5 вещей. 하나님이 정말 원하시는 것을 찾는 기도를 시작하세요. Нужно начать молитву и в молитве обнаруживать, что же по-настоящему желает Бог. 하나님이 원하시는 것, 그게 뭐냐? 하나님이 주신 기도 제목입니다. Что желает Бог? Это те молитвенные темы, которые Бог дал. 이게 성령의 음성입니다. Это и есть глаз Духа Святого. 이걸 찾는 기도부터 시작하는 겁니다. Начните молиться за то, чтобы обнаружить вот эти молитвенные темы, этот глаз Духа Святого. 하나님이 우리 교회에 정말 주고 싶어 하는 게 뭐냐? 그걸 찾는 겁니다. Что же Бог желает дать нашей церкви? Вот это нужно обнаружить. 그걸 갖고 기도 시작하는 거예요. Начните за это молиться. 언제까지 합니까? До каких пор? 응답 올 때까지. До тех пор, пока не получите ответ. 그게 캠프 준비예요. Это подготовка к кемпу. 응답 오면 움직이는 겁니다. Когда придет ответ, тогда уже начинайте что-то делать. 두 번째, 일꾼 준비하는 겁니다. А во-вторых, нужно подготовить работника. 교회에 많은 성도가 있지만 특별히 하나님이 준비하는 일꾼이 있어요. В церкви есть много людей, но в особенности есть люди, которых Бог подготовил. 이 사람들하고 3오너를 시작하는 겁니다. Вот начинайте с этими людьми осуществлять 3 аспекта сегодняшнего дня. 그래서 이 사람들을 뽑아서 목사님은 이 일꾼들하고 3오늘 포럼을 시작하는 거예요. Вот этих людей отделите и вместе с пастором проводите форум по 3 аспектам сегодняшнего дня. 하나님이 주신 말씀이 뭐냐? Какое было Слово Божье? 하나님이 주신 기도 응답과 기도 제목이 뭐냐? Какие были молитвенные темы, которые дал Бог, и ответы на эти молитвы? 하나님이 나의 현장에 원하시는 전도는 뭐냐? Какое же Бог желает видеть проповедование на моем месте действия? 이걸 찾아서 실천하는 일꾼입니다. Вот нужен работник, который будет все это выявлять и применять. 이 팀을 만드는 거예요. Нужно создать команду из таких работников. 예, 2사람만 해도 괜찮아요. Даже если 2 будет таких человека, ничего страшного. 예, 이 안디옥 교회는 5명이 시작한 겁니다. Антиохийская церковь началась с 5 человек. 자, 그리고 일꾼들이 모여서 이걸 늘 포럼하면서 기도하는 겁니다. Вот такие работники собираются вместе, каждый день молятся и проводят форум. 그러면서 우리 교회 전체 현장을 분석하는 겁니다. И далее проводят анализ всего района, где находится церковь. 예, 세밀할수록 좋습니다. Чем детальнее, тем лучше. 예, 영적 배경이 어떠냐? Какой же духовный фон этой местности? 예, 이 지역에 이 사단이 역사하는 현장은 어디냐? Где же находятся те места, где больше всего действует сатана? 이 지역 사람들의 경제적 수준은 어느 정도냐? Какой же финансовый уровень людей, которые живут в этом районе? 이 지역의 문화는 어떤 거냐? Какая культура в этом районе? 그러면서 특별히 하나님이 이 지역을 살리기 위해서 예비하신 제자는 어떤 사람이냐? Каков же тот подготовленный ученик, которого Бог подготовил для спасения этого района? 복음을 계속 듣고 싶어하는 갈급한 사람은 누구냐? Где же эти жаждущие люди, которые хотят каждый раз слушать благую весть? 이 지역에 복음을 간절히 기다리는 병든 사람은 누구냐? И где же те
больные люди, которые ждут, чтобы услышать благую весть. 요 사람들하고 시작하는 겁니다. Начинайте с этих людей. 요 사람들은 지속돼요. Эти люди будут в постоянстве все делать. 지속할 사람하고 시작하는 거죠. Люди, которые будут делать постоянно. 자, 이러면서 네 번째, 교회 현장의 시간표를 확인하는 겁니다. Далее вы должны проверить расписание церкви. 그리고 현장마다 하나님이 원하시는 시스템이 뭔가 준비하는 겁니다. И также подготовить Богу угодную систему на каждом месте. 이제 어떤 지역은요, 미션홈을 해야 되는 지역이 있어요. Допустим, есть такие места, где необходимо утвердить миссионерские дома. 그냥 확실한 제자가 있으니까. Если есть конкретный ученик. 어떤 지역은요, 갈급한 영혼들이 기다리고 있어요. В каких-то районах ждут жаждущие люди. 그런 데는 치유하는 다락방을 열어야 됩니다. Тогда нужно открыть горницу исцеления. 또 어떤 지역은 사람들이 복음을 굉장히 환영해요. В каких-то районах люди очень рады благой вести. 이 지교회를 열어서 계속 빛을 비추는 모임을 하는 겁니다. Нужно открыть районную церковь и постоянно там светить светом. 자, 이렇게 준비해 나가시면 되겠습니다. Вот так нужно подготовиться. 자, 결론입니다. Заключение. 캠프를 300%가 되게 하라. Подготовьте 300% кемпа. 그래서 하나님이 열어주시는 길과 만남을 찾으라. И выявите тот путь, по которому Бог ведет вас, то есть встречи. 그러려면 여러분이 항상 캠프 속에 있어야 돼. А для этого вы должны постоянно находиться в кемпе. 캠프 속에 있다는 말은 항상 빛을 비추는 그 속에 있는 겁니다. То есть вы постоянно должны находиться в том месте, где светит свет. 만남, 장소, 사건 모든 게 캠프가 돼야 돼. То есть все события, встречи, все, что происходит с вами, должно стать кемпом. 하나님의 일곱 망대가 나의 플랫폼이 되도록. Чтобы 7 башен стало вашей платформой. 일곱 여정을 가다 보면 파수대가 나옵니다. Если вы отправитесь в путь 7 путешествий, тогда будет утверждена башня. 여러분이 일곱 이정표를 보고 미래와 세계와 소통하는 안테나가 되는 겁니다. И когда вы будете утверждать указатели, тогда будет поставлена антенна. 그리고 두 번째, 그리스도께서 주신 방법으로 하라. Во-вторых, делайте так, как делал Христос. 여러분이 오직으로 들어가야 돼요. То есть вы должны войти в только. 이게 무슨 말이냐? 이거저거 다 하면서는 전도운동 못해요. Если вы будете делать и то, и третье, и пятое, десятое, тогда не получится вести движение проповедования. 뭐 친구들이랑 놀러 다니고 뭐 가족들하고 어디 놀러 다니고 언제 전도합니까? Мне нужно с друзьями погулять и с родственниками встретиться. Когда тогда проповедовать? 제한된 집중을 해야 돼요. Необходимо иметь ограниченную сосредоточенность. 딱 외인에 대해서는 세월을 아끼라. Сказано, что используйте время правильно. 전도 선교에 필요한 만남 외엔 필요 없어요. 다. Если какие-то встречи у вас есть, которые не полезны для проведения миссионерства, можно не встречаться с такими людьми. 그런 사람한테는 분명히 유일성의 응답이 옵니다. К таким людям, которые имеют только, непременно придет ответ уникальности. 이거저거 가지 다 쳐지고 딱 하나님이 열어준 길이 보여요. Такие люди непременно увидят тот путь, который Бог открывает для них. 그게 뭐냐? 선택된 집중입니다. Это выборочная сосредоточенность. 그러면 여기에 여러분 집중할 때 분명히 재창조 역사 일어납니다.
И тогда непременно будет происходить действие нового сотворения. 네. 그러면 원네스에 집중을 하는 겁니다. Вы будете сосредотачиваться на oneness. 모든 것에 하나님의 계획이 있어요. Во всех местах есть Божий план. 뭐 문제 사건에도 하는 계획이 있어요. Даже в проблемах и конфликтах тоже есть Божий план. 예. 어떤 사람들은요, 부부가 이혼해야 되겠다, 도저히 못 살겠다, 거기까지 갔어요. Некоторые люди, вот, то есть, как бы супруги, да, дошли даже до развода, не могут вместе жить друг с другом. 근데 어차피 헤어질 거 캠프나 하고 헤어지자. 그랬어요. 예. А я говорю таким людям, разводитесь, вот проводите кемпы и разводитись. в 캠, кемпе. 근데 Просто 캠프 сильно. 하다가 완전히 깨닫고 회개했어요. И вот эти супруги, которые собрались разводиться, проводили кемп и после кемпа покаялись. 우리는 엉뚱한데 관심 있고 불만이 많았다. Они признались и говорят, мы вообще, оказывается, имели интерес в каких-то глупых вещах. 그 부부의 마음을 성령께서 재창조해 버렸어요. То есть сердца этих супругов Дух Святой сотворил заново. 이제부터는 오직 전도 선교 외에는 우리 따지지 말자. С этого момента ничего не делайте, кроме проповедования миссионерства. 그래갖고 그 부부가요, 완전 전도자 부부로 바뀌어 버렸어. И вот эти супруги полностью стали благовестниками. 그래서 우리와 같은 사람들 살리자 이렇게 바뀌었어요. И они сказали, теперь мы будем спасать таких же людей, какими мы были когда-то. 자, 여러분이 항상 먼저 할 게 있어요. Есть то, что вы должны всегда делать в первую очередь. 무엇보다 성령 인도를 항상 먼저 받아야 돼. В первую очередь вы должны всегда получить руководство Духом Святым. 그리고 현장은 정확히 분석해야 돼. И вы должны конкретно анализировать место действия. 하나님이 눈을 열어주셔야 분석이 되겠죠. Чтобы открыл Бог взгляд на место действия. 그리고 캠프를 하고 나면 제자를 남기는 겁니다. И когда уже вы проводите кемп, после него вы оставляете ученика. 한 명이라도 괜찮아요. 제자를 남기는 게 중요한 겁니다. Даже если это будет один человек, ничего страшного. Главное оставить ученика. 마지막으로 여러분 캠프는 누가 하는 거죠? И последний вопрос. Кто проводит кемп? 캠프의 주인공은 그리스도입니다. Главное действующее лицо кемпа – это Христос. 우리는 심부름하는 거예요. А мы просто выполняем поручение. 우리는 그분의 일에 대행자가 되는 겁니다. Мы становимся участниками в Его делах. 주님을 대신해서 일하는 사람이죠. Мы те люди, через которых действует Бог. 그 대행자로 부름받은 거예요. И мы получили призвание вот быть такими людьми. 러시아를 살리는데 주님이 하시는데 누구를 통해서 할까? 여러분 부른 겁니다. Бог спасает Россию, но через кого Он это будет делать? И Он решил призвать вас. 영광스럽죠. Это очень славно для нас, честь. 영광스러운 직분이도다. Это такая честь для нас. 하나님이 나를 부르셨구나. Бог призвал меня. 나는 능력이 부족한데 왜 날 불렀을까? Я такой бессильный человек. Почему же Бог призвал меня? 하나님께는 능력 있는 자가 필요한 게 아니에요. Потому что Бог не нуждается в сильном человеке. 왜냐? 능력은 하나님께 있으니까. Потому что у Бога есть вся сила. 믿음으로 순종하는 자가 필요한 거예요. Бог нуждается в том человеке, который будет с верой послушаться. 그래서 여러분을 부른 겁니다. Поэтому именно вас призвал. 믿습니까? Верите? 아멘이요? Аминь. 아멘 하면 좀 이렇게 해봐. 아멘이라고. Сделайте сердечко, вот так скажите аминь. 네, 세 가지 뜰 시대, 금토일 시대, 묵상 시대는 지금 하나님이 열어주시는 길입니다. Эпоха нас путь, эпохи 3 выходных дней, эпохи размышления и эпохи 3 дворов. 여러분 통해서 러시아에 그 길이 열려지기를 축복합니다. Я благословляю, чтобы Бог через вас именно открыл путь для этих 3 вещей в России.
기도하겠습니다. Помолимся. 하나님께 감사드립니다. Бог, мы благодарим Тебя. 오늘 러시아 살리고 세계 살릴 블라디보스톡의 제자를 만나게 하심을 감사합니다. Благодарю Тебя за встречу с учениками, которые будут спасать Россию и весь мир. 여기 모인 모든 제자들이 하나님의 일에 심부름하는 제자가 되게 하소서. Господь, сделай всех учеников, которые сегодня собрались, учениками, которые будут исполнять Божьи поручения. 빛을 비추게 하소서. Помоги им светить светом. 가는 곳마다 하나님의 역사가 일어나게 하옵소서. Пусть на каждом месте происходит Божье действие. 모든 흑암이 무너지게 하옵소서. Пусть будет разрушена вся тьма. 예비하신 제자를 만나게 하소서. Дай встречу с подготовленными учениками. 예수님의 이름으로 축복하며 기도하옵나이다. Благословляю и молюсь во имя Господа Иисуса Христа. 아멘. Аминь.